Вода зимой постоянно перемерзала. Хоть там и есть греющий кабель, все равно не помогала, вода замерзала. Как мы решили эту проблему? Мы купили вот такой вот кран, шаровый вроде называется. Незамерзающий кран, есть загуглить в интернете. Стоит примерно там 200-300 рублей. Такой вот краник. Все. В принципе, теперь при открывании и закрывании воды зимой ничего замерзать не будет. И никакие там греющие кабеля не нужны. Мы на всякий случай, конечно, его заложили, потому что он у нас идет не внутри обшивки, а прям под домом. Поэтому там греющий кабель, здесь уже на выходе вот этот вот краник. В принципе, все должно быть окей. Решение проблемы 200-300 рублей, и вода зимой на участке замерзать не будет.